В общем так, отдал машину в автосервис на замену сайлентблоков на передней балке. Ну, поменяли, как видите, вот сайлентблок стоит абсолютно новый. Вот. Забрал машину, покатался неделю, появился скрип. Искал причину, везде и колеса снимал, там и правую, и левую, там непонятно откуда идет скрип, особенно при поворотах, там нагрузка когда. Вот. И что вы думаете? Скрипело вот это вот соединение, вот эта вот балка, ее снимали. И вот видите, как болт вот с гайкой вот свеже намазанный. Вот это я сейчас поставил. А там его, когда эту балку снимали, откручивали, в общем, вот этот болт, сорвали его, гайка осталась приваренная, а болта не было. И вот скрип, вот этот вот, тут не смотрите, тут мятый все. Наверное, это до меня, короче, было. И вот этот вот металл, вот с этой вот с этим ушком, который вот прикручивается вот сюда, они друг об друга терлись и издавали такой неприятный скрип. И вот он именно на месте, вот трудно его найти, что он так вот этот скрип. Только вот разбирать надо все это путем тыка. Вот я и подвеску, короче, проверял, и колеса, и это не один день, так скажем. Вот. И в итоге вот нашел себе. Вот сейчас поставил. Вот такие дела. Если кому-то помогло, то слава богу. Вот так вот может скрипеть. Вроде бы ничего такого страшного нету. Но скрипы, они неприятные, особенно когда громкие.